Прости, малышка. Это единственный способ спасти тебя. Эй, Джон, я вижу ее. А где? Придурок, доставай сети, мы ее упустим. The truth is, I don't know what the truth is. What I want isn't in my sight. The worst is, I don't know what the best is. Loving you was never black and white. Taking our chances. Will you fight for me? Will you fight for us? Ooh, taking our chances. Will you fight for me? Or will you give up? Stay, baby, stay. Oh, we can make it through, you'll see. When the color's gone, love remains in between. Завтра мне исполняется 18, и, сколько я себя помню, каждое полнолуние мне снится один и тот же сон. Самое странное во всем этом то, что я как будто помню это, в смысле, как будто это происходило со мной когда-то очень давно. Раньше это пугало меня, но сейчас я уже привыкла. Мне просто нужно немного свежего воздуха. Эй! Прости, не хотел тебя напугать. Просто увидел, что ты сидишь тут на моем причале совсем одна. Решил спросить, в порядке ли ты? На твоем причале? Что? Ну, ты сказал, это твой причал, я думала, он общий. Ну, формально он принадлежит моей семье, но вообще, да, он общий. Я Лиам, кстати. О, Сирена. Черезы. Как русалка, что ли? Да, вроде того. Круто! Необычное имя. Я знаю. Ну, мои родители морские биологи, так что я догадываюсь, почему меня так назвали. Так все же, почему ты здесь? Знаешь, если из твоего дома видно причал, ты должен был видеть меня раньше. Я часто прихожу сюда. Океан успокаивает. На самом деле, я тут не живу, это дом моего отца, а они с мамой в разводе. Так значит, живешь с мамой? Да, в Сиэтле. А сюда приехал на лето. Вот как. Вообще-то мне пора идти. Тебя проводить? Не стоит, я в порядке. Ладно, спокойной ночи, Сирена. Да, увидимся. Увидимся.
Доброе утро. Доброе утро, солнышко. Сирена, доброе утро. Садись скорее за стол, у меня как раз готов завтрак. Я не буду завтракать сегодня, не хочу опоздать на работу в первый же день. Не понимаю, зачем ты будешь надрываться в кафе все лето? Ты не обязана делать этого, у нас достаточно денег. Мам, мы уже обсуждали это. Я просто хочу почувствовать себя самостоятельной, не всю же жизнь буду сидеть у вас с папой на шее. Но мы твои родители, это наша обязанность обеспечивать тебя. Мне пора. Сирена? Вы должны быть мистер Адамс. Доброе утро. Ты как раз вовремя. Вот твой бейджик. Надень его и приступай к работе. Я сейчас расскажу, что к чему. Хей, привет, именинница. Огорчу тебя, Чарли, но мой день рождения завтра. Да я знаю. Ладно, снимай эту штуку и пошли. Куда? Это сюрприз. Ты арендовал нам лодку? Чарли, не стоило. Что значит не стоило? Тебе не каждый день исполняется 18. Ладно, садись. Так, куда мы плывем? На Хиле. На остров Хили? Нет, блин, на материк. Я взял еду, коврики и пледы. Будем жарить зефир и смотреть на закат. А завтра утром поедем домой. Чарли, я уже говорила, что ты самый лучший друг, о котором только можно мечтать. Да так, упоминала пару раз. Хей, ты можешь поверить в то, что уже завтра проснешься совершеннолетней? Сможешь бухло покупать. Я не приношу алкоголь. Это шутка, Сирена. Думаешь, я не знаю тебе такие очевидные вещи после 10 лет дружбы? Дурак. И я тебя люблю. С днем рождения!
Эй, доброе утро, спящая красавица. Ну каково это, чувствовать себя совершеннолетней? Ну, ничего особенного. Зато мне такой сон снился. Что, опять тот кошмар? Нет, представляешь, мне приснилось, что я была в каком-то гроте, светлячок привел меня туда, а потом я нырнула и вынырнула обратно с рыбьим хвостом. Опять русалки. Сирена, тебе хоть иногда снится что-то не связанное с водой? Нет, Чарли, ты не понимаешь. Я плавала, я была русалкой. И все казалось таким реальным. Кажется, кому-то пора по-настоящему проснуться. Чарли, хватит! Чарли!